Да ладно, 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 да ладно. Друзья, всем привет! А то я всегда говорю, ребята, вы все друзья мои, все мои подписчики, все друзья. Почему? Потому что у меня такое складывается ощущение, что каждый мой подписчик, который смотрит меня, который живет со мной в моем видео, сопереживает все то движение, которое я делаю. Я считаю таких людей друзьями. И так что я теперь не буду говорить ребята, а буду привыкать к этому слову друзья, потому что вы действительно друзья, мои друзья, самые настоящие. И сегодня я хочу снять ролик про мою газель, и мы будем, значит, снимать электродвигатель отопления печки и обслуживать его, потому что он начал гудеть у меня. И как бы это неприятно в салоне. Я думаю разобрать и посмотреть, что с ним. В общем, кому интересно, оставайтесь со мной. Погнали. Ребят, все очень просто. Откручиваем 4 шурупа. Убираем панель. Откручиваем 2 шурупа. Головочкой на 8. Вытаскиваем эту панель. Опа. Такие там болтики. 2. Все. Вот стоят ограничители. Таким способом. Снимаем их. Так они стоят у нас. Вот он, электродвигатель. Туговато крутится чуть-чуть. Снимаем фишку вот эту. Вот она, фишечка. Вытаскиваем двигатель. А вот здесь резинка стоит. Эту резинку надо сейчас вытащить, потому что фишка не пролезет в эту маленькую дырочку. Все. И все проблемы у нас решены. Вытаскиваем двигатель. Вот он, моторчик. Окей. Мы даже можем сейчас послушать, как он гудит у нас. Сейчас, момент. Увидимся через секунду. Так, вот сейчас мы послушаем. Первая скорость. Вторая скорость. Третья скорость. Ну это громко. Не знаю, может быть у газели так оно и есть. Но мы все равно сейчас разберем его. И это смажем, посмотрим втулочки там или что там стоит у нас. Скорее всего втулки. Это шумно, это вообще как в самолете сидишь, мне как бы это некомфортно. Ну все, вытаскиваем, сейчас снимаем, смотрим, что там. Увидимся через секунду. Ну все, вот, ребят, вытащили двигатель. Сейчас пойдем в гараж, разбирать будем, смотреть, что как. Почистим его. Вот резинку эту я выдавил. Вот она стояла вот так вот. Я здесь начал ее вот так вот ковырять. Вот видите, она начала рваться. Вот она, рваться начала. Я просто взял ее в ту сторону. Вот так вот взял. Вот головкой. И прям вот так вот ее раз. И в ту сторону прям вот так вот даванул. И все, она в эту сторону вылезла.
Она же вот разрезанная, вот вылезла туда, и все вот, друзья, вот так вот снимаете через провод. Все. Зато она целая осталась. Окей. Все, берем двигатель, пойдем в гараж. Так, ну что, ребят, начнем. Осень. Золотая пора. Лето как будто и не видать. Как будто и не было лета. Сейчас так слегонца почистим его. Камеру на голову одел. Надеюсь, вам видно. Так, друзья. Ребята, кто новые зашли, пожалуйста, ставьте лайки, подписывайтесь на мой канал, оставляйте комментарии, кому интересно. Ну а кому не интересно, лучше мимо проходите и все. Так, ну так вроде почистили. Так. Так, сейчас нам надо... Вот стоят скобы. Вот эти скобы, наверное, надо будет снять сейчас. Есть одно. Есть второе. Вытаскиваем. Так вот, это стояло у нас. Разницы нету, да? Разницы нету. Ладно, дальше эти скобы убираем. Магнитики держат. Хорошо. Так. Так. Они к низу были пристегнуты. Окей. Хорошо. Так, смотрим состояние щеток. Так. Вроде все окей. Но все равно будем снимать, прочищать. Так, нам сейчас надо крыльчатку снять. Крыльчатку надо снять. Что мы делаем? Так, сейчас я придумаю что-нибудь. Так, сейчас я что-нибудь придумаю. Так, у нас вот эти, чтоб не задевали, значит мы вот так вот его ставим. Так, чуть подожмем. Все. И попробуем выбить, да? Попробуем выбить. О, тронулось. Окей. Так, бородочек. В легкую.
Как по маслу пошел. Так. Попробуем выдернуть. Опа. Вот и все, ребятки. Ха! Так, идем дальше. Вот и все, мои хорошие. Все, мои друзья. Так вот мы крыльчатку вытащили. Сажать будем, наверное, на герметик. Потому что тут стопора никакого нету. Ну ладно. Окей. Почистим все. Сделано в России. Ну, газель с 2003-го. Вот он скрип. Сухие, конечно же, у нас втулочки. Поэтому вот этот скрип, шум, гам, тарарам. Сейчас мы стопор снимаем тогда. Стопорище. Есть такое дело. Я специально белое постелил на стол, чтобы все было видно. Шайбочка тонюсенькая. Можно уже и потолще, наверное, поставить. В принципе, люфтик должен быть такой. Да? Да. Да, да. Так, что откручиваем тогда? И вытаскиваем с втулок его. Да, ребят? Так, друзья. Так. Стараюсь сделать максимально быстро. Так. Опа. Есть такое дело. Конечно, все сухо. Снизу стопорик и шайбочка. Все сухо, все сухо. Щетки давят нормально. Коллектор бы почистить, да? Че, коллектор будем чистить? Потом засунем на щетки обратно. Я так думаю. Опа, на щетки махонькие совсем. Так, коллектор уже подносился, конечно же. Шайбы не было. Тут шайбы не было. Щетки уже совсем маленькие. Так, ладно. Тогда что нам надо будет сделать? Все очень просто, да? Это я сразу же тогда сейчас разогну, чтобы пружинки вытащить, потом нормально вставить щетки. Да? Да. Ну ладно, с этим мы торопить не будем. Сейчас мы все посмазываем. А смазывать я буду, наверное... Вот я цепь смазываю на Хонде. Вот моя Хондочка, кто знает. Друзья знают все мои. И вот у меня есть... Я цепь смазываю. Я думаю, эта смазка будет само то, что надо. Да? Да. Много тоже нам не надо.
Так, есть такое дело. Так, ладно, мы сейчас пока вот сюда вот мазанем. Капельку, много не будем. Капелюшечку. Да смазывать можно было и не разбирать его. Ну мы что, мы разбираем щетки, смотрим. Чистим. Да? Так. От грязи почистим. Ротор-статор. Со статором мы закончили. Вот сейчас мы ротор протрем. Щетки уже притерлись, конечно же. Наверное, мы трогать его не будем. Потому что щетки и так уже маленькие, коротенькие. Они ведь притерлись сюда. Притерлись. Да? Трогать мы их не будем. Все, мы ставим просто-напросто все на место, ребята. Да, друзья? Мы ставим все на место. Получается, вставляем на место статор. Ротор в статор. Только после этого нам надо будет разобраться с этим щеткой. Разгибаем в аккурат. Щетки на место. Щеточки на место наши. Вставляем. Вставили. Так, а теперь вставляем пружинки. Вот. Теперь будем знать. Так. Есть такое дело. Есть пружинка одна. Вторую вставляем. Вторая есть. Так, теперь что закручиваем? Шурупчики. Так. И затягиваем. Только не со всей дури. Опа. Чтобы бошку не сорвать. Металл надо чувствовать. Стопор ставим, шайбочку. Думаю, ставим стопор. На его прежнее место. Угу.
Готово. Встал. Подожмем его чуть-чуть. Все, никуда он не денется. Так, готово, ребята. Почистим эту лабуду. Даже здесь какие-то цифры стоят. Экорти название. 3310 810 11 84 01. Это 01, значит 2001 года. Я так думаю. Скорее всего. Моторчик. Вот из 2001 года он не обслуживался, да, получается. Окей. Все, ребят, готовимся к зиме. У нас в Караганде зима суровая. Так что готовим сани с лета, так сказать. Так, ну что, здесь тоже бы почистить, да? Пойдет. Как мой отец всегда шутит. Пойдет, не себе, ладно. Так и я говорю. Так и я теперь говорю. Повторяю за ним. Он когда что-то отремонтирует, всегда говорит: пойдет, не себе и ладно. Так смешно получается. Так, ладно, ну что, на герметик будем сажать? Ну посадим, что нам? Не жалко же. AMG возьмем. Герметика. Чуть-чуть мазанем, что там. Так. Чуть-чуть. По кругу так чуть. Много не надо. Вот и хватит. Так вот. Харе. Или батя. Отец всегда тоже. Харе, батя. Или пойдет, не себе и ладно. Не, ну делает все качественно, четко. Так шутит. Пойдет, не себе и ладно. Или харе, батя. Всегда сам себе говорит: харе, батя. Смешно так получается. Так, сначала, наверное, мы поставим вот эту канитель, а потом мы поставим крыльчатку. Это будет, наверное, удобнее. Почему? Потому что здесь скобы снаружи сейчас будет легко поставить, а то потом будем мучиться. Так вот ставим. Может, вот так надо их поставить? Мне кажется, вот так надо. А они наоборот стояли. Почему-то. Ну. Так. Оп, вот теперь правильно стоит. Вот прям язычком этим вверх.
А то язычок этот вниз был. Здесь снимать легче язычком. А я как чуть не сломал. Думал, сломаю без язычка вот этого. Еще думаю, где язычки? Она, оказывается, вон она что. Вон она, оказывается, что. Так вот, берем. Раз, и есть. Все. Готово. Теперь загоняем крыльчатку. Попала на шпицы, легко пошла. Сразу же. Все аккуратно так вот. Раз. Она чуть-чуть выступала, да, у нас? Вот так вот. Хоры, батя. Че, пойдем устанавливать и посмотрим, что он будет. Тише, не тише. Кому интересно, остаемся со мной. Свет выключим. Я экономный. Так, ребятки, отвертки забираем. Пассатижи забираем. Это так не понадобилось. Так. Опа-на. Так, вот так он у нас стоял, да? Проверим, как он гудит, не гудит. Так, фишка где? Фишечка. Опа-на. Что такое? Так, ничего, все нормально. Так, ребят, что, проверим? Может, тише будет, дай бог, работать. Нифига не тише, да? Вы знаете, вот шум идет как раз таки вот с этого коллектора, по которым щетки ходят. Жужжит вот это вот. Жжж. Давайте попробуем сейчас коллектор тогда зачистить. Попробуем коллектор зачистить. Да? А что еще попробуем? Пойдем еще раз разберем. Все, остаемся со мной. Пойдем дальше. Сейчас мы
нулевочкой коллектор зачистим.